Привет! И мы сегодня тут ходим, костер ждем. Сейчас. Тут огонь горит у нас, да? Огонь, давай, делай свое дело. Палка горит. Ну и пламя. Только посмотрите на это. У меня жарко. Кыш, кыш, кыш. Главный пожар победства. Ой. Эйк, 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 папа, там упала горящая штучка. А у меня палочка. Да. Можно я подожду? Не трогай меня палочкой горячей. Видишь, я здесь подбрасываю. Я бумагу подожду. Убери палочку пока. Ладно. А, куда я ее уберу-то? Она горит. Палочка горит. Папа, как ее? Да никак. Ой, а что, реально? Блин, палка так и будет гореть, что ли? Сейчас мы ее... А, искры летят, наверное. Блин, как же мне ее потушить? Папа, Ау. подскажи, как мне ее потушить, а? Она все еще горит! Блин, еще и дождик идет. Я что, так и буду тут стоять, ждать дождика, чтобы она погасла? О! Магия! Давайте еще раз. Какая? Тоже хочу. Сейчас будет. А, не будет, наверное. Так, палочка. О! Туцы, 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 туцы. Туцы, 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 туцы. О! Волшебство. Блин, еще и жарко. Какая палка? Оба, она опять горит. Папа, она опять горит. Ну что ж ты с ней будешь делать? Горит Какая? и горит. Я тебя попрошу, вот с той стороны дверью калитки открыта. Застегни ее на защелку. Где? Вот обойди калитку вот со стороны бочек. Там дверка открыта. Застегни ее. Ага. Я быстренько, а потом вернусь к костру. Хорошо? Ребята, я уже бегу к костру. Бегу. О, смотрите, как жарит. Ой, а палочка-то укоротилась. О, можем стоять здесь. Стоять и ждать. Блин, палка горит. О, палка горит. Палочка горит. Сейчас, подождем. Все, опасно не повторять. Хоть мне и самой еще 8. Но я тоже не палочки маленькие, веточки жгу. Шашлыки всякие готовлю. Ну, это, конечно, шутка. Так, давай. Чё-то моим ногам жарко стало. Опасно не повторять. А, блин, так жарко. Чтобы потушить, нужно повалять ее вот так. Повалять, и она потушится. А самое главное, смотрите. Ой, что-то не рисует. Рисовать должно. Блин, так жарко становится. Ребята, становится жарко. А! Палка упала! Она может зажечь траву. Блин. В общем, жечь костер — это очень интересно.
Если тоже жжете костер и поджигаете палочку, как я, то лучше... Ой. Вы так не делаете. Что, как здесь успехи? Хорошо. Добиваюсь успехов с палочкой. Ай! Вот. Сейчас. О, вот это так машинка. Палка горит! Ну, чтобы она потухла. Все просто. Ой, опять загорелся. Оба. Вы видели, что я сделала? Я подожгла уголек. Лучше так тоже не делать. Где же моя поджоганная палка? Палочка, гори! О, загорелась. Сейчас мы ее... Сейчас мы все подожжем. Ой, хлопает. Ее лучше наверняка оставить в покое. Ну давай, не хлопай. Не хлопай, аж зажигайся. Ай, папа. Такая близко не подходи, здесь очень жарко. Сейчас. О, маленькая свечка. Все, класс. Ой, время заканчивается. Сейчас, последний разочек, хорошо? И все. Короче, сегодня провела день на природе. А еще сняла новое видео. Про Томаса и Боба. Сейчас что-нибудь подожжем. О, а потом порисую. Всем пока.